Доброе утро, дорогие мои. Мы с вами в храме в селе Чихачево. Здесь сегодня престольный праздник Николая Чудотворца мира Ликийского. И поэтому много народа. Так, на взгляд человек 300, наверное, или 400. Люди приехали на нескольких автобусах. Очень много машин, и поэтому здесь сейчас прошла замечательная, тихая, спокойная и радостная служба. Сейчас все готовятся к причастию. Перед этим отслужили все вечерние, утренние и литургию. Народ здесь знает, как все делать, помогает, подсказывает друг другу и все остальное. Ну, а я вам показываю, как все на самом деле происходит. И служба идет в это время. Не как там в фильме показали у какого-то свинарника. Служба идет в домовом храме отца Ионанникия. Все прошли общую исповедь. Такое количество поисповедовать священнику. Тем более, что здесь все время священников нет. Не хватает, одному невозможно. Поэтому отец Ионикий применяет тот же самый способ, который был у первых христиан, у многих христиан, и которым пользовался Иоанн Кронштадтский. Он делает общую исповедь, читаются молитвы, люди каются, и после приходят. Здесь принято, подходя к причастию, сказать: «Господи, прими меня, святаго», потому что святая святым. Я надеюсь, что вот эта тишина храма, вот это коллективное тихое пение, эти слезы кающихся вам все-таки покажут истинное лицо этой общины. Община служит обычную службу. Община читает обычные молебны. Община, я не знаю что, слушает обычные проповеди. Поэтому все наветы на то, что здесь какая-то секта или еще что, это полная бредня, полная чушь. Поминается полным чином и патриарх, и митрополит, и епископ. Единственное мирное житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, первосвятителю, святейшему патриарху Московскому и всея Руси, и Святой Троице Сергию Лавры, священноархимандриту Кириллу, и сохрани его на многое лето. И все, кто требуется. Ну и вам просто предлагаю, приезжайте сюда и сами причащайтесь.
А пока пойду к причастию и я.